Житловый комплекс «Биг Бен» Vidreal. Идриэл, столица життелюбив, встыгнить обрады на икращие планования. Нас иногда часто упрекают, что мы только защищаемся, когда влазят наши дела. Я считаю, что в этой связи мы должны быть более политически агрессивными, чем являемся коими. Бурлит а как порт? должна выглядеть наша политическая агрессия, которая бы могла обернуть их противоречия в нашем Мы должны всех. просто более плотно работать со всеми теми противоречиями, которые там есть. Ну, например? Мы должны внедрять людей туда. Куда? Мы должны... Куда? Во внутреннюю жизнь. Мы работать с журналистами должны, мы работать с политиками, мы должны их покупать. Мы должны их убеждать. Людей? Я вопрос в да? да? я в этом глубоко убежден. Мы когда говорим про мягкую силу, агрессивную, которую они используют Нет, просто нас... если есть партия, которая относится максимально враждебно к России, то это демократическая партия, примерно так же враждебно к России относятся республиканцы. Здесь очень сложно будет найти сторонников нашей страны. А я не говорю не про сторонников. Я думаю, ми повинні їх сталкивати далі. Uh -huh. Ми повинні використовувати ті противоріччя, які у них є, для того, щоб довести всіх до шатдауну не только в економіці, але й в політиці. І не треба цього сняття. Тож вітаю з вами. Я Інна Набок. Ну і тут ви побачите те, що не показують інші, бо це проєкт з дна постукали. Бо те днище, з якого регулярно стукають пропагандисти, ну просто якесь бездонне. Ну і маємо те, що маємо, а саме ось це. То есть если удар, подумать только, они считают, американским оружием по русским городам, вся Россия должна подняться на дыбы, сказать, смести эту Украину, да, а власть слишком нерешительная и робкая. Вот на что надеются. То есть они надеются на какое-то подобие тогда либо патриотического Майдана, либо дестабилизации страны. Мы можем над этим смеяться, улыбаться, но у них расчеты примерно... Просто три с половиной года идет спецоперация. Если они рассчитывали на февральскую революцию, то ну, она не случилась. Ну такая тоже не в 1914-м случилась, правда, Ольга, а в 17 Когда произойдет некая, не считают, усталость и перенакопление э, негативных тенденций. Как видите, я вот абсолютно не перебиршую, когда говорю, что они все невеликовно хворят. Ну, а ви ж залишайте свої коментарі та вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну, в общем общему целом, якби как бы, да, опять говорити, там ми понятно, що ми здесь знаходимося, і нам ну ясно как бы, да, нас роздражає, или вызывает проси то ті недостатки, які ми вважаємо недостатками здесь. Ну в общем общему целом, если, опять же, посмотреть в перспективу, в України немає реальних можливості побідіти, просто їх не сучаснує. Бо знаєте, терпіти не можу, коли брешуть, особливо так підло і нікчемно, як росіяни. Тобто, ось так, званувачуючи нас. Мы прекрасно знаем, с кем э, имеем дело и от кого мы отгораживались в 2014 году. И вот этого, что мы тогда ушли, улизнули, как бы, такая жертва, знаете, которая избежала своей участи, когда э, э, хищник считал, что она уже обречена. Вот этого нам простить не могут. Э, это украинский счет который вот они все пытаются, так сказать, с нас взыскать, и при этом они ненавидят не какие-то там военные объекты в Крыму, не какие-то там объекты инфраструктуры, хотя там тоже есть особые, так сказать, предметы ненависти. Они ненавидят каждого крымчанина. Як вам напишіть у коментарях, бо путіністи знову включили улюблений метод брехати та перевертати все з ніг на голову. Україну вони традиційно звинувачують у нібито ударах по Криму та цивільних об'єктах. Ані били по пляжу, ані били по э, жилим кварталам, ну тобто там, де імалася можливість ударити по людям, вони завжди били по людям, а не по техніці, не по яким-то там э, сооруженням і все такое проче. Но если по технике, по сооружениям получается, то и по ним тоже. Пока существует вот этот проект украинский э, к северу от нас, но всегда будет определенная угроза. Але вся то правда в тому, що єдиний, єдиний, хто системно нищить мирні міста і вбиває це сама Росія, і жодні вигадки не зітруть. Ось цей факт. Агресор завжди намагається перекласти свої злочини на жертву. І я про це буду нагадувати щодня, щоб світ бачив, хто я хто насправді. До речі, вам дякую за зворотній зв'язок. Я все бачу і все читаю. А ви допомагаєте мені руйнувати кремлівську пропаганду? Тож я дуже хочу, щоб всі вкотре переконалися, чому росіян треба зупиняти. Ну бо інакше криваві лапи Путіна дотягнуться скрізь, куди він може дотягнутися у всіх тих своїх вологих фантазіях, поки звісно його офіційні рупори випльовують. Ось це Де були сьогодні. видели? Есть масса положительных впечатлений, но ну, равно как и есть углубление в наши пока временные провисы. Ничего бывает, преодолеваем, работа идет. Мы наступаем с ограниченными целями и не гоним людей вперед. У нас проводятся операции, подготовительные, основные операции, удары. Поэтому не всегда мы идем вперед. Это не сама цель, постоянное движение. Перед нами противник должен скакать на одной ноге. Але это что не все, бо их лайно не не лише на телепомыках. как вам такие заявы? Благодаря тому, что мы выбили э, фундамент э, западного господства, мы освободили весь мир. Э, и сейчас э, идет процесс освобождения всего мира, подъем подавлявшихся раньше цивилизаций. Это великолепный процесс. Ну а Запад, ну, а Запад должен отступить. Я думаю, что Европа должна вспомнить о том, или мы ее должны напомнить, что она из всех зол человечества, мировых войн, колониализма, расизма, серийных геноцидов и много другого плохого. Соединенные Штаты Америки Думаю, сохраняться. А європа довжна бути уступіти своє місце тим странам, когда-то подавляла, і як родзинка випуску словесна діарея пропагандистів, які продовжують відпрацьовувати криваві рублі. Бо для них всіх вони не пахнуть, навіть коли руки полікать у крові.